плите 200 лет. 250. Это такой московский вариант секса в большом городе. Одно из желаний Анастасии также изначально был сделать камин. Обратите на это внимание, я об этом не подумала. Привет, in my room. Проходите в гости. Здравствуйте, меня зовут Анастасия, я хозяйка этой квартиры. Я работаю в инвестиционном бизнесе, я финансист. Всем привет, меня зовут Юля, я дизайнер интерьеров, я основатель дизайн-студии «Мастерская комфорта», и сегодня вы увидите нашу совместную работу. Да, сегодня вы окажетесь в квартире моей мечты. Здесь очень много интересных, классных историй. Сейчас мы вам о них расскажем. Эта квартира находится в комплексе Филиград. Выбрала я его, потому что он находится рядом с моей работой. Я еду до работы 7 минут. Работаю я в Москва-Сити. Эту квартиру, честно скажу, я сделала для себя. Это такой московский вариант секса в большом городе. Я немножко расскажу про эту квартиру. Здесь у нас 61 метр квадратный, у нас есть застекленная лоджия. Это апартаменты, поэтому у нас была свободная планировка, и была поставлена задача заказчицы сделать большую комнату, где она могла собираться со своими гостями, чтобы это была объединенная кухня-гостиная, также была спальня. И обязательно была гардеробная, которую вы обязательно увидите. Анастасия много путешествует, и поэтому привозила много разных интересных идей, где была моя задача воплотить это все в одном интерьере. И, как вы сегодня увидите, у нас получилась эклектика. Ну, вообще-то это французский лофт. Сейчас вы находитесь в прихожей, и первое, что вы здесь видите, это чугунная плита. Ей 200 лет, она приехала из Питера, с ней связано очень много историй, она была вся кривая. Строители, когда ее увидели, говорят, можно поменять, есть еще одна, немного прямее. Я очень долго смеялась, я говорю, вы что, с ума сошли? Она вообще единственная, и это императорская плита. Сейчас Юля расскажет, как мы ее меняли, как мы ее делали так, чтобы я не спотыкалась каждый раз, заходя в квартиру, потому что она это знает лучше. Задача строителей была поставлена монтировать, интегрировать эту плиту чугунную в наш пол. На полу у нас инженерная доска. Так как плита была очень косая и кривая, они ее клали под пресс, и здесь совсем не видно, они ее винтами прикручивали. Нужно очень внимательно присмотреться. Есть все-таки небольшие здесь неровности, которые было просто невозможно убрать, потому что плите 200 лет. 250. 250 лет. Здесь у нас скрытый люк, но мы его не захотели скрывать, и мы его подчеркнули вот такой красивой дверкой, которая открывается при нажатии. Здесь у нас спрятаны гребенки. Так как у нас высота входной двери стандартная, 2,100, было принято решение сделать накладную панель, чтобы визуально все двери у нас были высокие. Высота дверей у нас 2,30. Наша прихожая продолжается. Здесь у нас в нише находится шкаф. Он был сделан по индивидуальным размерам и по эскизам. Да, вот здесь как раз Франция, мой французский лофт. Туда я раньше вешала, теперь запихиваю одежду. Вот. Но это, наверное, проблема всех девушек. Любой шкаф в какой-то момент становится слишком маленьким. Здесь у меня такой небольшой островок, да, где можно сесть, одеть обувь, куда можно поставить зонтик. Эту прекрасную гравюру нам подсвечивает светильник из In My Room. Ну, вот сейчас начинается такая история Кэрри Брэдшоу. Вот, мы заходим в святая святых моей квартиры в гардеробную. Ну вот, мы пришли в гардеробную. Она, конечно, уже не такая большая, как мне казалось вначале. Юль, расскажи, как мы ее создавали. Немножко расскажу про гардеробную. Здесь была задача поставлена сделать много полок, чтобы можно было класть. Верхняя часть у нас, где у нас лежат чемоданы. Также у нас здесь есть вешалки для пиджаков, для длинной одежды. И также у нас здесь есть шкаф технический, где хранится пылесос. Ну да, пылесос тоже надо где-то хранить. И я очень хотела, чтобы, знаете, было красиво, чтобы не было
видно вот всей этой бытовой химии, бытового стафа, да, поэтому он такой красивой дверкой закрыт. Ну вот моя полка для туфель, классная полка, очень долго искала, мне повезло найти то, что мне нравится, они такие металлические, они пластмассовые. Ну и что я могу сказать, я каждое утро прихожу сюда, вижу все свои туфли, это мечта, наверное, каждой девушки, и по большей части, наверное, все ради этого и создавалось, особенно вот эта гардеробная. Несмотря на то, что у нас двери выполнены в классическом стиле, также у нас карнизы в классическом стиле, освещение у нас лофт по всей квартире. Также у нас в прихожей стоит красивое зеркало. Очень брутально. Здесь я, как дизайнер, взяла шкурку и зачищала винты. Еще у нас есть такая бочка, бочка Шанель. Мы ее, если честно, очень долго таскали по всей квартире, просто вот не знали, куда поставить. Она стояла и в комнате, и на балконе, и рядом с кроватью. Но в итоге она нашла свое место, и мне очень удобно, потому что я прихожу, кидаю сюда ключи, кидаю сумку. И да, мне просто она очень нравится. Такую бочку можно приобрести в In My Room. Мы с вами находимся в зоне кухни. Сейчас немножечко про нее расскажем. Здесь у нас небольшая кухня, но очень функциональная. Поэтому у нас с левой стороны у нас колонка с техникой, с правой стороны у нас находится встроенный холодильник. Также у нас специально высокие шкафы, много мест мы хотели хранения. сохранить высокий потолок, поэтому сделали такие прям вот высоченные шкафы. Это была Юлина идея, я очень ей рада, хотя лазить туда неудобно. Здесь у нас находится встроенная вытяжка над плитой. Анастасия, расскажите про плиту. Ну, плита, на самом деле, была смешная история, потому что я очень переживала, говорила, слушай, ну, как-то странно, там 2 комфорки, 3 комфорки, надо 4 делать. Вот, на самом деле, пользуюсь одной. Здесь очень удобно размещено, вся техника, раковина, довольно-таки комфортное Покажи место еще у нас для здесь, да, приготовления. Здесь у нас посудомоечная машина, причем, 2 важных вещи, посудомоечная машина. Причем она у нас здесь большая, она у нас на 60 сантиметров, но тем не менее у нас большая рабочая поверхность получилась. Также у нас есть остров. По просьбе Анастасии мы выбирали, да, было задание сделать либо стол, либо остров, но предпочтение мы отдали остров. Остров у нас с этой стороны функциональный, у нас здесь выдвижные ящики, также много места для хранения кастрюль. Ну, Настя, столешница, скажи, наверное, это да, это вот такое, знаете, такое место антистресса в моей квартире. Тоже заказывали ее у братьев немцев. Она такая настоящая, это дуб, ему 70 лет. Эта столешница сделана из цельного дуба, да, который действительно такой сохранился, да, и вы когда его трогаете, и вот полное тактильное ощущение того, что действительно это настоящее дерево, которое успокаивает, к которому можно прислониться и получить заряд энергии. Ну, единственное, что сразу скажу, что дерево натуральное, соответственно, с ним надо очень аккуратно обращаться. Гладить его. Его надо просто гладить. Также у нас кухня по технической особенности сделана в нише. Над островом мы занизили потолок, и у нас освещение располагается только над островом. Также у нас отдельно включается и выключается. Опа! То есть разные сценарии освещения были продуманы в этой зоне. И также у нас, Настя, сядь, столешница у нас чуть больше острова. Все очень рассчитывали до сантиметров, потому что площадь, в принципе, не очень большая, но нужно было сделать много хочу. Очень долго, кстати, делали стулья, потому что стулья нестандартные. Они были больше, мы привезли и мы их подрезали. Вот, вы знаете, Их самое сложное, что есть вообще, это найти человека, который ровно подрежет стулья. Все 4 ножки. И вот здесь у нас, как я узнала новое слово во время ремонта, по высоте стульев у нас золотое сечение. Вот, но очень рекомендую вам
не делать что-то нестандартное, потому что очень сложно найти людей, которые качественно вам подгонят вашу мебель под вашу нестандартную высоту или длину. На кухне у нас используется столешница, сделана столешница из кварца. Также у нас есть, течет водичка, это у нас фильтр для воды и кран из латуни. Все подбиралось сюда специально. Каждая деталь в этом интерьере подобрана с любовью. Это правда. Я как дизайнер подписана на In My Room TV, смотрю все выпуски, не пропускаю. Там очень много интересного. На самом деле и для меня, уже человека с большим опытом работы. Поэтому смотрите, найдете для себя какие-то интересные моменты. Но на самом деле это не только интересно для дизайнеров. Если вы делаете ремонт, если вы не знаете, какой стиль выбрать, если вы хотите посмотреть на видео, как какой стиль выглядит, там много полезных советов. Да, обязательно подписывайтесь на In My Room TV. Главным акцентом в этой квартире является эта стена. С нее все и началось. Она у нас объединяет две зоны. Зону кухни и зону гостиной. Да, на самом деле это я очень долго искала, из чего сделать эту стену. И это настоящий питерский кирпич из разобранных зданий. Его вот так вот нарезают. И вот даже можно видеть оттиск архитектора, который построил это здание. Но на русском это читается «лав». Нашу акцентную стену подсвечивают светильники в стиле лофт. Это ручная работа, это handmade. Мы разрабатывали по индивидуальным размерам, покупали отдельно светильники и продумывали, чтобы они светились. То есть там у нас, видите, намотаны провода. Получилось очень брутально, но тем не менее мы специально хотели подчеркнуть нашу стену. И нам это удалось. Одно из пожеланий Анастасии было сделать подоконник сидячим, функциональным. Она хотела здесь находиться, сидеть и смотреть в окно. Я мечтала, да, сидеть на подоконнике, смотреть в окно, грустить осенью и пить чай. Вот. Еще здесь есть, ну, на самом деле, обычно он менее заставлен, да, сейчас он заставлен, потому что нужно было убрать растения с балкона. Чуть-чуть расскажу вам про столешницу. У нас выполнена тоже из дуба, так же как на острове у нас столешница. А дальше у нас была проблема с радиатором, так как изначально мы не сделали подоконник, а чуть-чуть планировали его попозже, у нас здесь была батарея настенная. Потом мы долгое время искали радиатор, именно напольный, чтобы он был вот в сочетании с нашим лофтом люстром. Очень переживали, будет он черный, не черный, не будет ли это смотреться. И в итоге, да, мы его нашли ребят, которые нам его сделали из пола, подключение пола. Вот эти вот все вещи они делали на заказ, то есть они сами приезжали сюда, смотрели, придумывали, говорили свои идеи, как это можно воплотить. Также подоконник у нас с двух сторон, у нас есть уголки, которые держат его, то есть... На нем действительно можно сидеть. Мы вдвоем точно. Он, вот смотрите, можно на нем сидеть. И еще хочу рассказать одну историю, раз уж мы стали рассказывать про ребят, которые сделали нам батарею. У меня есть подарок, скажем так, от одного из сантехников, хотя они не любят, когда их так называют. Вот после того, как он пришел ко мне, увидел мою квартиру, он решил, что он сам, да, проявит в себе талант дизайнера, и из остатков этой батареи он сделал мне лампу вот такую вот классную, просто потрясающую, на мой взгляд. Ну все, мы оказались в основной зоне, в гостиной. Здесь у нас очень уютно и комфортно. Здесь у нас девичий вариант дивана. Кстати, он раскладывается. Дивана Честер, который является вообще представителем английских мужских клубов. Одно из желаний Анастасии также изначально было сделать камин в этой зоне. Было несколько вариантов, но мы остановились на биокамине. Сам камин у нас сделан из искусственного камня, было вычерчено по индивидуальным размерам и исполнено нашими друзьями. Уже гораздо позже, когда Анастасия жила в этой квартире, мы поехали выбирать декор.
У нас это, ну, не за одну поездку мы это сделали, но, в общем, Очень сложно было, да. в одном из магазинов мы увидели вот эту вот прекрасную даму, которую я решила посадить ее на камин. Вот. И также у нас, видите, есть самолет. Как раз это, мне кажется, отсыл к тем, что любит наша заказчица. Она любит путешествовать. Мы находимся в святая святых моей квартиры, это моя спальня. Наверное, мы хотели бы первое, о чем рассказать, это двери. Это, можно сказать, французский стиль, можно сказать, американский. Американская классика, да. Я думаю, Юля знает лучше, вот. Но это была моя мечта, и я считаю, что это то, что привнесло легкость в мою квартиру и уют. И квартира не очень большая, но за счет того, что у меня целых 2 двери в спальню, мне кажется, она огромной. Давай расскажем чуть-чуть про радиатор. Смотрите, какой красивый радиатор. Это вещь, которая была первая куплена в эту квартиру. Самая первая вещь, которая появилась в моей квартире, это вот напольный радиатор. Да, он сам по себе как арт-объект в этой квартире. Он такой нарядный. Дальше хочу рассказать про спальное место. Это нам сделали эту кровать тоже на заказ. По индивидуальным размерам. Настя хотела большую кровать. Скажу сразу то, что в кровати есть подъемный механизм и внизу много места хранения. Огромное количество. Если не знаете, куда потом будете убирать вещи, вот прям обязательно делайте кровать, туда, да, потому что зачем вам, чтобы там под ней собиралась пыль и пряталась кошка. Делайте такой вот шкаф. Мы очень долго подбирали оттенок кровати. Он очень хорошо у нас сочетается с оттенком цвета стен по всей квартире. Да, стены. Это вот за то, что я благодарна своему дизайнеру Юле, потому что, вы знаете, это самое сложное. Это то, что ты видишь, и то, что очень быстро может надоесть. Да. И на самом деле, когда мне вот на таком маленьком, малюсеньком кусочки показала. Тебе приходят и показывают, говорят, вот это вот серый, ты смотришь, думаешь, господи, тебе принесли 10 белых листочков, и как я буду вообще в этом жить, и что это, и когда мне вообще это принесли, я подумала, боже мой, это же стены больницы. Вот, огромное спасибо, потому что стены просто супер, мне очень нравятся, очень комфортно, они нейтральные, они сочетаются со многими вещами, и они передают настроение этой квартиры, они очень уютные. Я сразу скажу, что здесь была задача, мной как дизайнера, выкрасить помещение, все помещения в квартире в один цвет. Плохо, когда выкрашивается разными цветами, один цвет, он позволяет дать такой объем, да, воздушность такой квартире. И то же самое хочу сказать про пол, потому что изначально мы хотели отделить прихожую зону и сделать ее плиткой, но, слава богу, я настояла, и Анастасия со мной согласилась, то, что единый пол, он увеличивает пространство, поэтому у нас один цвет во всей квартире. Да, пол просто супер, и он такой, кстати, французский лофт, пол такой очень прям вот настоящая инженерная доска. И еще хочу обратить ваше внимание тоже, то, на чем настояла Юля, это ковер. Ковер просто потрясающий, он дико мягкий, на нем просто хочется спать и гладить его как не знаю, любимую кошку. Вот, я была очень против ковров, потому что думала, что это такой, знаете, отсыл к советским годам, что зачем это вообще пылесборники и так далее. Я говорю, давай еще его на стену повесим, но на самом деле он добавляет уюта. Эта люстра, она изначально была такого коричнево-черного ржавого цвета. И в один из моментов я приехала с белой краской, с кисточкой и сказала Насте, чтобы она держала стремянку и красила ее. И у нас она получилась такая белоснежная, такой отсыл к какому-то, не знаю, может быть, морозная свежесть такая. Ну, в общем, Анастасии очень понравилось. Очень классно. Вы знаете, я просыпаюсь, я смотрю на люстру, мы делали настоящую лепнину, она дико долго сохла. У нас практически на 1,5 месяца задержался ремонт. Настоящая лепнина. И, кстати, она практически не потрескалась, хотя я живу в этой квартире уже 3 года, и я действительно это чувствуется. Ребят, делайте по-настоящему. Была задача сделать наборную розетку красивую, и когда я позвонила лепнинчикам, мы попросила их привезти элементы, все, которые у них есть, они мне привезли нам сюда большую коробку, и на полу мы здесь ее раскладывали, и потом ее переносили в нужных размерах, и вот все, что у нас получилось, то есть она полностью из наборных элементов. Но
Получилось очень красиво. В нашей спальне находится очень красивый комод, который также долго выбирался и искался. Искали мы его, он действительно такой есть, привезли его из Индонезии. А также он имеет функционал, у него есть места хранения. Поэтому он является, на мой взгляд, он является арт-объектом. Здесь в этой такая вот, спальне. знаете, скрытая полочка. Можно, да, покажу? Такая вот раз. Тут все драгоценности лежат. Вот. Она иногда заедает, потому что он старый, но это очень прикольно. А также уже после того, как Анастасия тут прожила какое-то время, у нас вскрылись интересные подробности. Сейчас она вам расскажет. Да, на самом деле, вот здесь вытяжка, мы думали только о том, как ее красиво закрыть, придумали какую-то лепнину, какой-то там красивый, да, такой декор, да, но в итоге очень шумит, да, потому что здесь должна была быть кухня, и когда, например, соседи сверху или снизу начинают готовить, слышно вытяжку. Обратите на это внимание, я об этом не подумала. Я не могу сказать, что меня этот звук очень сильно раздражает, но, тем не менее, да, от того, как слышно. включается или выключается вытяжка, надо делать телевизор громче или тише. То есть здесь включается общедомовая система, видимо, срабатывает какой-то автоматический клапан, и получается, но, к сожалению, такие вещи мы не могли предусмотреть, и мы даже не знали, что это будет. И после уже какого-то времени проживания, вот, к сожалению, такой небольшой нюанс у нас есть в этой спальне. Ну, мне кажется, шумит море. Мы попали на лоджию, она у нас застекленная была от застройщика. Мы также сделали кирпич, как в гостиной, то же самое, с красивыми оттисками. На полу мы использовали плитку, и мы предусмотрели сюда теплый пол. Поэтому Анастасия здесь вечерами может, в принципе, включать его, и будет довольно-таки комфортно. Несмотря на серые бетонные стены, у нас здесь находится классическая люстра, также лепнина на потолке. Мы подбирали сюда все аксессуары бронзового цвета. Это была моя мечта, я очень хотела ванну на ножках. Вот я лев по гороскопу, я хотела такую настоящую львиную ванну. И вот на самом деле эта ванна началась с этого. Потом мы искали, на чем сделать яркие акценты, поэтому серые стены бетонные, конечно, нужно их покрывать плиткой, потому что бетон это непрактично, уже достаточно непрактичной ванной. И я хочу сказать, что да, нужно воплощать свои мечты в жизнь, иначе они останутся просто мечтами. И ванна классическая, абсолютно классическая, наверное, люстра, да, которая, в принципе, ну, не во многих ваннах страны вы увидите люстры. Делают люстры, мало кто на это соглашается, почему-то все по старинке другой, хотят обычные светильники подставить. Да, и второй момент, это, конечно, зеркало, которое у нас очень большое, это задумка Юли была, оно такое, знаете, огромное. Зрительно увеличивает пространство, да, кажется, ванна не маленькая. Так как ванна... Надо же мыться в ванной. Отдельно стоящая, да, она не очень практичная, да, и, соответственно, уже потом в ходе было принято решение, сделали на заказ кронштейн, который, кстати... Одно из самых сложных решений было, кстати, потому что мы его переделывали, оно он провисал, не было крепления к потолку, мы его прикрепили только к стенам, и когда Анастасия здесь приняла ванну, из-за тяжести этих штор, она у нас нагнулась, и поэтому, в общем, было принято решение его дальше в стену, в потолок его укрепили его, и уже эта конструкция стала более надежной. Да, было, кстати, дико страшно, потому что до того, как мы наполнили, да, интерьер ванной, зеркалом и так далее, я помню реакцию моей мамы, когда она приехала посмотреть какой-то там часть ремонта и увидела вот это вот серое помещение с огромными плитами. У нее был просто культурный шок. Она говорит, что это за общественный туалет. Вот, но получилось очень классно. Вот у нас красивые свечи, то есть это все такое
девичьи, романтичные. Ты можешь сидеть в ванне, поставить бокал вина, зажечь свечи, Да. и все это лицезреть в большом зеркале. Здесь небольшой отсыл у нас к Провансу. Была тумбочка сделана тоже на заказ по индивидуальным размерам. Здесь за ванной мы специально открыли полочки, где стоят красивые корзины с всякими мелочами для Анастасии. Здесь у нас шкаф для хранения, а здесь у нас спрятана стиральная машина. Да, у меня был небольшой фетиш, я дико не хотела, чтобы было видно никакую бытовую технику, поэтому у меня и шкаф закрытый в гардеробной, куда я убираю все предметы, да, доска для глажки, я не знаю, ведро, да, и так далее, вот. Поэтому, да, мы все закрыли. Да, мне не нравится, когда это видно. Хочу сказать здесь про кран, который находится в напольное расположение, тоже довольно-таки необычно для людей, мало кто это делает, но тем не менее. Также хочу сказать, что у нас здесь есть теплый пол, поэтому капли воды, которые попадают сюда, они легко убираются из-за того, что это плитка напольное покрытие, и, соответственно, тоже высыхает. Да, вообще теплый пол, ванна – это такой кайф, вы знаете, выходите из ванны, встаете, там ножкам тепло, очень, очень классно. Спасибо, что пришли, были очень рады вас видеть. Пока! Надоело ходить по магазинам? In My Room – это маркетплейс красивой мебели. Мы собрали 250 магазинов и поставщиков в одном месте. Выбирайте и заказывайте, а мы доставим прямо к вам домой. Попробуйте, это удобно. Заходите на inmyroom.ru.